Всім привіт! Рада вітати вас в прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні на ваші питання відповідатиме найкращий астролог світу Влад Рос. Вітаю, Владе! Да, Добрий день, дорогі друзі! Обов'язково, обов'язково заказуйте мені тайні карти, годові соляри, плюс 38 063 524 63 24 по вайберу, по васапу, з будь-якої точки землі, я міжнародний астролог, можете це зробити. Владе, ну що ж, почнемо з нагальної новини. Зеленський готовий до переговорів у Стамбулі лише з Путіним. Чи відбудуться ці переговори? Ой, не опять впадає символ, точно же, як вчора випав на каналі Солонара, А що мужчина гуляє з двома женщинами там з точки зріння навірно Дональда Трампа. Мужчина, а две женщины — это Лили Путин и Владимир Зеленский, которых надо уговорить, чтобы они не перестали ссориться друг с другом. Поэтому, я думаю, мужчина в, в качестве Дональда Трампа может встретиться и с тем, и с другим. Вряд ли встретятся эти две женщины с точки зрения а, астрологии, а, но он может быть посредником между ними. Потому что не, ну, не может допустить себе Лили Путин а, встречу с неравным. А вдруг еще этот неравный Зеленский вырвет ему кадык. <рес> Було б непогано, хочу вам сказати. І так, 9 мая, 9 травня пройшло. Цей день пройшов. Але де вже й та тиша? Немає ніякої тиші, знову тривоги в низці областей. Чи буде те 30-денне перемир'я, чи не варто його очікувати? А, ну, вообще-то сегодня мы должны быть ошарашены орешником 13 числа. Это, а, мы должны были ошарашены просто массированной атакой со всех сторон на нашу Украину. Должно было сегодня, именно сегодня, полететь 200 ракет по нам, 300 шахедов. Короче, нас должны были сегодня уничтожить. Но ничего не произошло, дорогие друзья. Как вы думаете, почему? На небе расходятся Марс и Плутон. Марс это планета военных действий, она сходилась в первой декаде мая, поэтому у нас там и Пакистан начал воевать с Индией, чуть ли там недоприменение ядерного оружия, еще чего-то. Аспект расходится сейчас на небе. Благостная комбинация вхождения Меркурия в знак Тельца, в мирный знак Зодиака. И нет возможностей эскалировать, особенно после того, как произошло полнолуние в знаке смерти Скорпионы. Ну, значит, даже при таких обстоятельствах, при полнолунии в Скорпионе, Ничего по, по нам не полетело. Ну, значит, мы приближаемся к той самой славной дате, значит, 25.05.2025. Но все началось с 5.05. Где, где Дональд Трамп заявил? Именно 5.05. Дорогие друзья, очень внимательно смотрите. 5.05.2025. Дональд Трамп заявил, что мы находимся в последней стадии войны, что война скоро закончится. 15-го, опять пятерочка, 15-го 05-го 2025-го в Стамбуле будет Зеленский, будет Трамп и, скорее всего, будет Лили Путин. Даже если он не встретится с Зеленским, он встретится точно с Дональдом Трампом. И последняя пятерочка у нас 25-е 05-е 2025-го года, именно тогда Сатурн символ заморозки конфликта, это холодильник в астрологической карте, там, где находится Сатурн, там вы отморожены в этом конкретном секторе знака Зодиака. Так вот, эта отморозка входит в нулевой градус -умный. Это заморозка всех конфликтов на Земле. Вот временно, вот на, значит, на лето у нас есть возможность завершить все конфликты в Израиле, против сектора газа и всех этих ублюдков, которые нападают на Израиль. Точно будет завершен конфликт между Индией и Пакистаном. И, конечно же, долгожданная ура! Все идет к тому, что будет завершен конфликт, по крайней мере, горячая стадия в Украине. Еще раз вам говорю: война не заканчивается мгновенно. Поезд стоит раз-два, и поезд остановился. Очень большая есть инерция войны. А постепенно это все может только завершаться, охлаждаться. Вы даже если засунете горячий борщ, разгоряченный войной, да, в холодильник, он же не сразу остынет, понимаете, дорогие друзья. А Сатурн это холодильник, а горячий борщ это огонь, понимаете. То есть постепенно, постепенно это все будет остывать, но мы уже приходим, конечно же прямо уже к концу этого разгоряченного конфликта. Ну и безвыходное положение оказалось, значит, та путинская тварь, которая находится в Москве. Он сам, значит, сказал Зеленскому, зарубил стрелку, да, в Стамбуле. И если он не выйдет как пацан, не приедет туда, ну такие друзья. Сам же как это стрелку встречу сделал там в Стамбуле. Если еще на нее не явишься, но не по пацански. А, цікавий хід подій. Так... Хто його за язик тянув? Ну... А як же ж вплине на хід війни, і чи вплине взагалі присутність е китайського лідера на параді? А, ну от Сім він он жітьок, по-другому його прозвища, сказав, що. Мы, нам надоело лицезреть все, что происходит на Красной площади, происходило, что Сизельпин был 4 дня в Москве, а что они вместе ручкали стояли. Поэтому из э, сделок э, редкоземельных с Москвой Витков вместе с Трапом выходит. Если Дональд, э, вернее, если Липутин не заканчивает войну, не захочет встретиться с ним в Стамбуле, все, Витков сказал, о том, что я там часами договаривался с вами, там, о том, что будет... Э, э, разработан шеф Северного Ледовитого океана, газ, нефть там будет, а Америка станет оператором продажи газа в Европу, все это завершается. То есть время чье? 15-го, 5 -го, 2025 -го, либо ты приезжаешь в тому, тварь ты такая Путинская, либо все, мы выходим из сделки с тобой. Вот это имел в виду э, Витков прежде всего, а не то, что он там будет какие-то переговоры устраивать, Зеленским все нормально получилось, они редкоземельные все ситуации получили себе, и даже говорят, после того, как ратифицировал парламент, Зеленский сегодня и подписал, по-моему, с утра, все, что касается редкоземельной сделки, а поэтому все, Америка, не вступая в войну в Украине, фактически захватила все ее земли, да? А вот Раша воевала, воевала три года и ни хрена не воевала. <реш> <реш> О, так можна Супер Суперкласно здійснити, як це делает Дональд Фредович Трамп. Так, влада, ви не бачите зараз, тому що дуже багато передбачали величезну небезпеку саме для міста Києва, величезну цю числа, от Нічого не залишилось. Значить, в Москве вот сьогодні повинно все літати по нам. все по нам, значить, там йдуть... на перемирие. Все-таки они думают, что нужно заканчивать. А Все-таки в конечном итоге а деньги для них важнее сейчас. Это, ну, настолько они обесточены ресурсами, что и это спасительно. Им Дональд Трамп через Виткова а, просто предлагает спасение, спасительный круг, иначе экономика идет в тартаровы на дно. А, и они приняли решение не Не бить по Україні, Вот сьогодні был, должен был быть, особенно ночью, с з 12 на 13, страх і ужас просто страх і ужас. Но його не будет, дорогі друзі. Поменялась різка ситуація. Можете спокійно вздохнуть, по крайней мере, до 15 числа. Ну це гарні новини. А тепер повернемось також до України. СБУ зірвала спробу атаки. Росії на лінії електропередач Рівненської АЕС. Тобто вони бачите, однаково якось намагаються атакувати нас з різних сторін. Чи будуть ще подібні провокації? Чи буде їх викрито? Да, ну, вот, вот такое сейчас обісточить повністю наші атомні станції. Це й главна задача. Вот Часом сейчас. Сейчас хочуть зробити всю запорозьке АЕС з Запорожі по под Скорпионом, сейчас Полалуня була в Скорпионе, Чорна луна в Скорпіоні, сейчас Так не доставайся ты никому. То есть они хотят так навредить Запорожской АЭС, чтобы она не была запущена от слова совсем. Потому что в переговорах они проиграли ее Дональду Трампу. Трамп говорит рукой по столу, это будет американская компания, операторы там будут украинские там и так далее. Вот они это могут сделать. Это они делают в Ровенской. И особенно вот такая, может быть, сложная ситуация. Мельницкая АЭС, да, то есть, по-моему. А, это Южноукраинская, то же самое. Вот Диверсия. Вот они недавно в Испании сделали диверсии с атомными станциями. Они отключили в Испании все атомные станции вот, гибридной атакой да, через компьютер. И блокад случился в Испании. Просто, ну, когда отключается атомная станция, ты не можешь восстановить свет по всей стране. И вот то же самое они пытаются сделать с Украиной вот прямо сейчас. Но и даже это мы преодолеем, и даже это мы пре превозмогем. Ну, слушайте, и ровно годовщина сегодня исполняется, как они сожгли, значит, супермаркет, большой торговый центр в Польше. Ну, гады, гады, понимаете? Или как они польский самолет уничтожили вместе с президентом 10 лет назад, или нет, 15 уже лет, это 2010 год был, ну, твари такие, понимаете. А где ремонтировался этот самолет до того, как он взорвался, как все вы прекрасно знаете. В Российской Федерации заложена была бомба при ремонте самолета, и зубов взорвали под видом тумана. Ой, там такие гады сидят, вы вот даже, дорогие друзья, не представляете, кто это всем рулит, там вот Сергей Королев есть такой человек, который является серым кардиналом, и он идеолог этой войны, он идеолог войны в любом случае, чтобы она продолжалась. Он ничем, вот Лили Путин ничем не рулит, и даже Патрушев не может превозмочь. Все вооруженные силы Российской Федерации, прежде всего ФСБ, находятся под контролем некого Сергея Королева. А он без ума, он хочет гони, он хочет кровавой войны. И вот пока его не уберут, не снимут, вот она может продолжаться. Владе, не дивлячись на те, все, що відбувається в великій політиці, окупанти все ж таки просунулися в Торецьку та на покровському напрямку. Чи будуть вони просуватися далі? Чи візьмуть якісь такі важливі міста, тому що поки що їм все таки це не вдається зробити? Ну а скільки вони намагалися взяти сканівоні везьму, де даже час анівоні не там. людей оттуда. То же самое с Покровском. Не смогут, они только смогут окружить Покровск, пытаться его сделать. Невозможно его окружить, если ты не молодежный в область. А поэтому все это бесцельно. Это, ну, потеряют они кучу еще людей. А сейчас стена дронов, все, что находится 15 километров на линии соприкосновения, все уничтожаются люди вообще. А, то есть, ну, про, ну, захватят пару километров, они какой-то обычной степи, земли войдут степь в степь Непропетровской области. Но ну, это вообще ничего не решает от слова совсем. Война остановилась, война зашла в тупик. Нет ни единой возможности а, даже дойти до Краматорска, понимаете, до а, тем более до Славянска. Но максимум они могут конс Константиновке дойти. И то там перекрыть там дорогу между Константиновкой и Покровском. Но все это... Слушайте, им надо 2-3 года войны еще такой же, вот в такой же стадии, чтобы захватить Славянск и Краматорск. Нет ни единого шанса даже Константиновку, я думаю, взять этой весной. Только летом, осенью они могут до него дойти там и каким-то образом ее взять. Но это максимум, на что они способны. Я просто вообще не понимаю смысла этой войны. Она бессмысленная. мне кажется, только одно. Она продолжается только по одной причине. Если она закончится, будет сметена значит, власть в Москве, полностью переформатировано правительство, новый президент, ну и, конечно, какой-то военный может прям пойти на Москву. Сейчас мы от Губари, есть такой у нас чувак, который организовал, значит, тогда нападение на Славянск еще, а вот сейчас он уже подстрекает, что надо брать Кремль вообще всех оттуда выбивать, я думаю, война продолжается только по той причине. Если ее закончить, все пойдут брать Москву. Ну, мы, а вот... мы же говорили про год змеи, что все перевороты в Российской Федерации именно проходят в год змеи. Еще раз, дорогие друзья, повторю, Годы змеи. Прямо сейчас с вами. 1989 год. Падение, значит, берлинской стены, да, то есть вывод mm -hmm. войск из Афганистана. Семь, значит, до этого были годы змеи. 1917 год, февральская, октябрьская революция. 1953 год, уничтожение Сталина. А каждый раз, как только приходит год змеи, какая-то херня случается. 1881 год, убийство Александра III. Слушайте, переворот, короче, намечается. Владе, а чьи есть возможности, что Америка все-таки надотиснет Рашку и нам какие-то области добровольно? Ой, как только поменяется власть в Москве, они отдадут все вместе с Крымом. Вот видите, для них самое главное, самое ценное, снятие всех санкций европейских, и они готовы даже задуматься о том, чтобы даже Крым оставить. Ой. Потому что когда сменится полностью направление власти, например, какой-нибудь Собянин придет у них, у него, кстати, неплохие шансы, у него королевский градус, им будет абсолютно плевать на все области, которые значит, КГБ, оно уже ФСБ захватило. Если к власти дорвутся в Москве нормальные люди, не из ФСБ, это совсем будет другая картина они сразу выведут все свои войска, как в год змеи в 1989 году из Афганистана СССР вывела все свои войска. Вот мне кажется, что итог был, был бы прекрасен в этом плане. Пока есть власти ФСБ, Королева Путина, Лили Путина, то война будет продолжаться. Как только их сметут, они выйдут из всех территорий Украины. Вот увидите. А Европа же как заявляет? Это, не хочете заканчивать войну, мы вам только санкции усилим. Сейчас заблокируем все ваш экспорт нефти и в Балтийском море, и в Черном, и где угодно, и вы не сможете ничего продавать и вообще вести дальнейшие войны. А вот если вы выведете все свои войска из территории Украины, мы все абсолютно все санкции будут моментально сняты европейские с российской федерации. Все абсолютно. Ну кому это понимаете, как это понравится новому руководителю типа собянина что будут сняты все санкции и с развития такой огромной страны России. Зачем какой-то им нужен Крым? Владе, от до речі, ви зараз про це говорите, і зараз з'явилась новина, що Євросоюз чекає на можливу зустріч зеленського і Путіна, перш ніж спросити Трампа про нові санкції. А якщо воно не відбудеться, ця зустріч, як ви кажете, яку він сам назначив, то будуть значить ще санкції проти Рашків. Здоровое кобыло со Сбруи, погожий кослов. Все-таки они собираются отправить Лили Путина в Стамбул, но скорее всего для встречи с Трампом. А Трамп уже должен быть как бы модератором, значит, отношений с Зеленским. Там еще и Трамп-Зеленский встретится. Скорее всего лично. Зеленский с Путиным не встретится, а иначе Путин может пересчитать все свои пальцы на свои руки. Может, <laughs> Зеленский ему <laughs> опять же, вот, или дать хук там слева, там, вообще апперкотом забацать. Я бы с удовольствием это сделал, на самом деле. А, ну, скорее всего, Трамп будет модератором вот этой ситуации, да, и Трамп скинет руки, скажет, что он достоин Нобелевской премии, он самый великолепный и замечательный. Ну, и самое главное, что не сорвется с сделка Витька, Витьков, да, потому что Витьков сказал, что все это последний шанс у России иметь хоть какие-то экономические отношения с Соединенными Штатами Америки. Поэтому убежден, что, скорее всего, две гулящие женщины, как мне до этого показывал Хара, они же там, значит, Владимир Зеленский и Владимир Лили Путин, да, прилетят в Стамбул. Ну, не факт, что они встретятся, но они точно встретятся с Дональдом Трампом. Вот. А Трамп может объявить, что война закончена. По крайней мере, ее а, горячая стадия. Вот это будем наблюдать в ближайшее время. Хм. А, Влада, так же запытывают наши подписчики, чьи есть небезпека а, для регионов Захидной Украины. А, я вот так думаю, что а тут белая луна. про Белоруссию. Белая луна восходит, полная тишина, затишье такое ощущение, что Скоро даже будут из Львова летать официально самолеты. Вот первый аэропорт, который прямо в ближайшее время откроется, прям вижу, что он должен открыться. И знаете, такой символ даже вот сейчас, значит, очень интересный, да, то есть летящий орел в небе, да, то есть, то есть говорит о том, что будет открываться небо, и вся западная Украина будет как бы возможность летать теперь, да, то есть а по крайней мере это делается по, только по одной, дорогие друзья, причине, что мы обязуемся больше, э, значит, не терроризировать московский аэропорт. Поэтому аэропорты Украины будут скоро открыты. Вот Раша наконец-таки пойдет на это, понимаете, чем нет. Влады, а чего же чековаты на Курщине? А мы там, где мы сидим на границе, мы там и будем оставаться. Мы очень хорошо зашли в теткина, и теткина нас не выбить. Ми будемо сидіти в Тьоткіна до той пори, поки раша значит, не скаже, що вона покидає некоторую області України или, например, наприклад, Запорозьку АЕС. Тобто, ми будемо до упора там сі. Mm. Ну, це гарні новини. Слухайте, ми сьогодні прям з дуже гарними новинами вийшли в ефір. Влади, які у вас, як у вас, будуть рекомендації нашим підписникам зараз на цей такий дуже важливий для всього світу період? Ну, найголовніше ну, готуватися к тому, що вторая половина мая, вона не агресивна. Она спокійна, тепла, українською мовою. мови. як как би, бы, повинно все стабілізуватися. Я не вижу. таких сумасбродных военных действий, которые происходили раньше. Это тупик войны, это уже все ясно, сейчас будет заморозка конфликта, ситуации, как бы не пытались там разгорячить ситуацию, в Москве ничего не получится. Максимум, на что они способны, на ядерные, на ядерные бомбы. но Китай уже давно, давно запретил бить по нам ядеркой. Поэтому все идет к тому, что инерция войны, она заканчивается, постепенно все будет заканчиваться. Ну и скоро мы почувствуем себя очень счастливыми. Прям, прямо у меня такое ощущение, и многим сейчас людям ста, стали снять, сниться пророческие хорошие сны, а, прямо о том, что вот э, все-таки конец войны, дорогие друзья. Поэтому чувствуйте, на, находитесь в этом под этим впечатлением. Ну и, и уже видно, что а развязка конфликта прямо сейчас происходит, потому что нас должны были нещадно бомбить эти последние две ночи, 12-13 число. Но что-то пошло, что пошло в Москве не так. Неужели там нашло какое-то прозрение? Или все-таки сделка с Витьковым очень важна для них? Вот это важная инструментально-финансовая сделка с Витьковым, теряя Дональдом Трампом. Я не думаю, що в них там може бути якесь прозріння, бо це не та країна, не ті не ті люди, які до нього будуть іти. Дуже гарне питання у нас від нашої підписниці: буде ли Херсон зоною АТО? Я думаю, що буде винуждена Російська Федерація покинути лівий білік Херсона і Херсон повний весь город у составі України в кінці цього року. От я думаю, що -то однозначно пройде. У меня, кстати, вот постоянно клиенты мне пишут, спрашивают, Херсон, когда мы на левой части, на левом берегу Херсона живут, я говорю, не беспокойтесь, скоро будут составе украины и все такие счастливы прям совсем. Поэтому мой прогноз, весь Херсон, весь город Херсон будет составе Украины до конца этого. До Влада, тут <говорит> вам пишут, что дякуємо Влад, за слова, за запорожскую АЕС, это Украина. И мы в этом так... Безумовно, друзья, это безумовно. Безумно. Ой, а тут что, Оксана, тоже пишет. Дуже в нас такие відповідальні наші підписники. Дуже цікаві питання задають. А, чи є така верідність того, що Хит... Китай захотів без обстрілів натиснув на рашку, и рашка підчинилась. А там нет, там просто очень большая сделка идет между Соединенными Штатами и Китаем прямо сейчас о том, что нужно убрать тарифы. Они договорились, что на три месяца значит, тарифы снимаются, и нет этих 145% тарифов для Китая, то есть и для 125% для Америки. Но в этот план снятия всех их тарифов, замораживание на ближайшие три месяца, Китаю ставится безусловное как бы, требование, чтобы война, чтобы он появлялся на России, чтобы война закончилась. Поэтому Китай впервые определился он сказал, что нужно на 30 дней Раше идти на перемирие. Он наконец-то произнес эти слова, а это очень интересная ситуация происходит. То есть Раша поставлена со всех сторон под, под принуждение идти на перемирие на 30 дней. Так уж запытывая Ирина, нас, добрый день, скажите, будь ласка, что чекает Дружкивку в черне? Дружки в черне, а почему именно в черне? не знаю. А, слушайте, ну, враг пытается там что-то к ней пройти, там захватить ее, но ничего не получится. Вижу, что как бы то же самое, что вот сейчас, вот, вот то же самое будет как бы происходить и в черне. Не бойтесь, никакие враги не войдут в дружки. Владе, надзвичайно м -м, вдячні вам, наші підписники. Дуже багато гарних і теплих слів вам пишуть. Що ви позитивний, що ви неймовірний? Інакше бути не може, тому що хто ж як не влад рос? найкращий астролог міжнародного рівня, і тому я завжди підкреслюю, що. Найкращий астролог світу влада величезна вдячність вам за те, що сьогодні були з нами, поділилися такими актуальними прогнозами. Будемо чекати, тому що уже ось-ось, з дня на день ми зможемо побачити, як вони здійснюються. Ну, Кому вверх, дорогие друзья. ще раз. Нагадаю, що всі контакти влада роса також його ютуб-канал, де Влад дає ще більше прогнозів, ви можете знайти в описі цього відео. Не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.